Здравствуйте, мои дорогие! Приветствую всех на канале. Я вам буду показывать красивую природу апрельскую нашу, а вы слушайте, потому что видео будет очень полезным для тех, кому интересна тема сухого голодания. Я постараюсь пройтись по часто задаваемым вопросам и комментариям. Поехали! Не буду полностью зачитывать, чтобы мы как-то уложились в это видео. Плоховато немного почистилась, конечно, перед заходом. Ну да ладно. Такое я слышу довольно часто. Я даже делаю короткие видео, где я подчеркиваю важность чистки даже перед коротким 36-часовым голоданием, если вы не хотите интоксикации и плохого самочувствия. Особенно тех, кто, например, ест все и много, а не сидит на салатиках все время, и алкоголь в том числе употребляет. Чиститься обязательно. Способ уже чистки вы выбираете сами. Еще есть разногласия. Кто-то пишет, как я постарела, кто-то, что я молодая девушка. Например, комментарий прочитаю. Посмотрел ваше видео о сухом голодании 2-летней давности. За 2 года в лице сильно сдали. Прям видно, что постарели. Без обид, мое мнение. Голодание при всех его положительных свойствах – это все-таки стресс для организма. Кортизол повышается, а стресс – один из главных факторов разрушения и старения. Как подружить голод и стресс, я не придумал. Пока голодаю на воде и изучаю тему сухого. Вот запомните последние 2 предложения. Так вот, отвечаю. Во-первых, на сухом голоде стресса никакого нет. Максимум вы находитесь в энергосберегающем режиме. У меня, например, жуткий стресс на водном голодании. Я все время хочу кушать. Вот для этого я отказалась от водного голодания и перешла на сухое, потому что это невозможно было терпеть. Во-вторых, судить о том, как я там постарела или помолодела, могу только я сама, видя себя в зеркало каждый день. Через камеру вы можете видеть все, что угодно. Все, каждый свое. Свет не так выставлен, не нравится макияж какой-то конкретный, прическа. Некоторые утверждают, что если смыть, например, с моего лица косметику, то я буду выглядеть болезненно и бледно. Вот поверьте на слово, что я не сильно буду отличаться от себя не накрашенной. Потому что я уже не накрашенная была неоднократно в видео. У меня ресницы, брови, все на месте, так что не испугайтесь. Лучше всего, конечно, видеть человека воочию. Тогда все вопросы сразу отпадут и станет все ясно. Кстати, вот важно, чтобы вы знали, что в день голодания вы выглядите прекрасно. Все подтягивается, кожа светится, никаких отеков. Вы будете выглядеть лет на 10 моложе, минимум. Вот серьезно говорю, не надо только заниматься самодеятельностью и потом говорить, что не работает. Все работает. Я вам для примера приведу. Я делала серию упражнений пилатеса, и у меня спина прошла. И подруга попросила эту серию, я ей дала. Видео. Она сделала 1 раз и сказала, что это не работает. А у меня со 2-го раза прошла спина. Так что вот так. Далее, про то, что я то худею, то толстею. Я принадлежу к такому сорту людей, которые, если не едят, они очень легко сбрасывают вес. А если едят, легко его набирают. Вот если вы такая, напишите, интересно. Одна я такая или есть. В молодости я ела все, что хочу в любых количествах. Конечно же, я не поправлялась. Много двигалась. Сейчас мне 58. Я не ем худею, ем толстею. Поэтому мне полезно раз в неделю, вот, например, делать паузу, потому что вес не будет набираться и диет никаких не надо. Я вообще диеты воспринимаю, если вам вот по здоровью нужно, есть определенные вещи, там какое-то время, а так для похудения нет. Далее, про интервальное голодание. Я хотела перейти на него, чтобы не прерывать вот там таблетки от давления. Был такой вопрос. Было время, когда у меня вот прям подряд в прошлом году случились скачки давления. Но я не смогла. Мне не подходит такой вариант. Я вижу изменения вот в положительную сторону состояния моего организма именно при 36-часовом сухом голодании. У меня чаще, правда, получается 42-44 часа, само так получается. Но мы говорим все равно о 36-часовом. Далее. Почему у меня нет желчного пузыря? Разные версии, так сказать, выставляются и опасения. Я делала прям отдельное видео на эту тему.
Но еще раз коротко скажу, чтобы все было ясно. У меня была круглоклеточная анемия. По этой причине мне удалили селезенку и желчный пузырь с кучей камней. Это побочное явление этой болезни. После удаления вышеуказанных органов болезнь проходит. Поэтому у меня нет ни селезенки, ни желчного. Вот уже 32 года. До удаления я не испытывала никаких неудобств. Была очень спортивным ребенком. Перед операцией, вот только за пару недель я почувствовала что-то не то. И после операции я очень быстро восстановилась и не испытываю никаких неудобств, никаких диет и так далее. Рассказываю, потому что люди много раз уже спрашивали, а почему удален желчный? Не голодание ли виновато? Нет, не оно. Напоследок, очень уверенно стабильные бывают комментарии знающих, в кавычках, людей, голодающих подолгу, ну или не голодающих, я вообще не знаю. Они утверждают, что 36 часов – это пауза, а не голодание. Ну, я тоже называю это паузой. И 36 часов для здоровья пользы никакой не принесут, утверждают они. Надо не менее 3-7 суток голодать, и только тогда будет толк. Ну, те, кто со мной не первый год, знают, что я другого мнения. Я уже 5-й год практикую, иногда с перерывами в 2-3 месяца. Из-за операции вот у меня были такие перерывы. Операции не по причине голодания, еще раз. Я протестировала вот этот вариант на себе очень успешно. Во всяком случае, для меня идеальный вариант оказался именно вот этот кратковременное голодание. Давайте я вам расскажу еще раз, что ж происходит на 36-часовом сухом голодании. Вот слушайте внимательно. Уже через 8 часов падает сахар в крови. Снижается инсулин. Все, что вы ели, по большей части ушло из вашего организма. Уже через 12 часов организм начинает активно восстанавливаться. Вы ему дали передохнуть, высвободили силы организма на восстановление, потому что наша пища переработалась, и система пищеварения наконец-таки отдыхает. Вы представляете, сколько мы всего едим без передышки? Вот подумайте только, наш кишечник, а от него зависит все функционирование нашего тела, работает вообще без остановки и без чистки. Так вот, в этот момент повышается уровень гормона роста у нас. Уже через 14 часов тело использует жир как топливо, который у нас скопился на талии, там, на боках, на животе, где у кого где. Вот чтобы было попротивнее, говорю. И вырабатываются вследствие этого кетоны, и организм незаметно для вас начинает меняться. Вы занимаетесь своими делами, он чистит ваш организм. Вернее, он чистит сам себя. После 18 часов жир сжигается довольно активно. Гормон роста вырастает до 100%, и он поддерживает наши мышцы. Через 24 часа активизируется автофагия. Вообще-то это греческое слово, и тогда правильно сказать автофагия, и оно означает самопоедание. И через 24 часа ваш организм перерабатывает, удаляет все ненужное. Он сжигает весь клеточный мусор, и к 36 часам процесс автофагии становится еще более мощным, и он вырастает до 300%. Тело функционирует уже с этого времени, используя только топливо из вашего жира. Восстанавливаются стволовые клетки в кишечнике, а это восстановление вашей молодости. И вы это ясно почувствуете через некоторое время практики, потому что если не делать долгую уборку, со временем все засоряется. В данном случае за вас эту уборку сделает прекрасно продуманный Богом организм. Ваша задача – закрыть свой рот на 36 часов. У вас многократно вырастет работоспособность, вы будете легко двигаться, суставы будут подвижные, выглядеть будете моложе, сколько бы лет вам ни было. Так что пользуйтесь благами природы. Не надо изобретать велосипед. Лучше убедиться на своем опыте, нежели бесконечно смотреть пропагандистов здорового образа жизни и при этом ничего не делать. Моложе, чем сейчас, мы не будем. Во всяком случае, в этой жизни никогда. Поэтому делайте выводы сами. Никого не уговариваю.
Мы все взрослые люди. Консультируйтесь с врачом, если будете практиковать, и вперед. С вами была Наташа. До новых встреч. Пока.